каждая рано или поздно окажется в Риме. Как видите, Венеция не утонула. Мы в Италии! Всем привет! Долго томить не буду, куда мы едем. Тур называется «Лучшие минутки в Италии». А значит, увидим Колизей, посмотрим, как поживает Флоренция. И не утонула ли Венеция? Надеюсь, что нет. Так что бегом в автобус и вперед! Наше путешествие началось. Сначала мы приезжаем в Будапешт, а там, как всегда, ждет наш корабль, на котором проплывем мимо самых красивых мест этого города. Полное видео об этой экскурсии по подсказке справа в верхнем углу. Как же не приехать в город, которая называется Любляна. Так может именно здесь центр любви? Вовсе не самый романтический город Рим, Париж, Венеция, а именно Любляна? Кто знает? Кто знает? На самом деле многие даже не знают, как в Любляне красиво, а потом приезжают сюда и начинают фотографировать каждую улочку, каждый мостик каждую статую. Мне очень нравятся эти статуи. Они иллюстрируют библейскую сцену и знания людей из рая. Посмотрите на Адама. Он такой, блин, что же Ева натворила? Что нам дальше делать? А Ева такая, ой, все. Дальше у нас экскурсия на озеро Блэд еще одна жемчужина Словения. Посреди озера стоит единственный в Словении остров, а на нем виднеется часовня. Мы попали, когда был туман, но как по мне, это придало таинственности этому месту. Мне кажется, что я уже не на озере Блэд, а в Румынии, в Трансильвании, а вон замок Дракулы. Наступил третий день тура, и мы приехали в мою любимую Италию. Следующая остановка ⁇ Флоренция. Для меня Флоренция ⁇ это эталонный итальянский город, где все максимально итальянское. Люди, здания, улицы, здесь все прям кричит. Мы в Италии! Обязательный пункт программы в Флоренции – делать фотографию на фоне Санта-Мария-дель-Фьоре. Раз обязательное, значит сделаем. Кто бы мне что ни говорил, но для меня это любимый собор, который я видел. Санта-Мария-дель-Фьоре. Нравится он мне. И формы, и цвет. А посмотрите, какой он огромный. Мне интересно, какой ваш любимый собор напишите в комментарии. Еще один символ Флоренции – мост Понтевека. Я вам советую его не только увидеть, а еще и пройтись по нему. А когда-то здесь торговали мясом. Дело в том, что Флоренция потерпала от вони мяса в самом городе. И всех мясников согнали на старый мост Понтевека. Но, как оказалось, мясников было намного больше, чем мог себе позволить сам мост. И начались дополнительные пристройки лавок, свисающие над рекой. В итоге получился вот такой вот необычный мост. Спустя буквально 100 лет на место мясников пришли золотых дел мастера. И к началу 17 века мост получил свое второе имя – Золотой мост. Говорят, лучший вид на мост Понте-Вехо открывается издалека. С набережной. Либо... Либо с площади Микеланджело. Если вы пришли на площадь Микеланджело, уйти вам будет отсюда сложно. Зависаешь как минимум на минут 20 и просто смотришь на Флоренцию с высоты. Почему же я остался во Флоренции? Я слышал, ночью она прекрасна. Перейдем к моей любимой теме. Наверное, все вы слышали о флорентийском любимце – джелато. Это очень вкусное мороженое. Можете купить его прямо на площади Микеланджело. И еще, есть возможность поехать в Пизу. Но так как я уже там был, предлагаю вам посмотреть видео, которое мы сняли об этой экскурсии. Кликайте по подсказке справа и смотрите. А мы поехали в Рим. Каждый рано или поздно окажется в Риме, потому что все дороги ведут именно туда. Когда думаешь о Риме, первая картинка, которая приходит в голову, это, естественно, Колизей. Так что для меня туда не пойти это своеобразный мавитон. Колизей символ силы, власти и вековой истории Рима. Одна из самых знаменитых достопримечательностей Италии. Представьте, здесь бились кладиаторы насмерть. Один против одного, один против десятерых, один против зверей. В общем, веселились как могли. А знаете почему? Потому что интернета не было. У нас есть видео из этой экскурсии. Так что вы знаете, что делать. А мы идем дальше. Лучшее, что можно сделать возле фонтана Треви, это фотографироваться, загадать желание и бросить монетку через левое плечо. Прошу. Ни в коем случае не купаться. Это, наверное, самое загадочное из сооружений Древнего Рима не знает когда, а главное, каким образом был построен Пантеон. Современный строитель скажет, этого не может быть, а Пантеон стоит. Пришло время найти где подкрепиться. Я сразу знал, что я хочу. Итальянцы говорят, паста объединит Италию. У местных шутка. Времени нет сирот, у них у всех есть папа. Ватикан – это самое маленькое государство в мире, которое находится на территории Рима. А официальный язык у них здесь – латынь. Но самое интересное – это то, что находится внутри в музее Ватикана. Мы с группой ходили развесив уши, слушая гида, и рассматривали каждую статую. Мне кажется, коридор в рай выглядит именно так. Куда мы сейчас идем, запрещено громко разговаривать и фотографировать. Речь идет о шедевре Сикстинской капели. На огромном потолке, разделенном на 9 частей, художнику удалось изобразить более 300 персонажей расписывал Микеланджело это все в течение четырех с половиной лет, лежа на спине на помосте. Как говорил Гетте, только в Сихтинской капелле начинаешь понимать, на что способен человек. И напоследок зайдем в собор Святого Петра, самый главный католический храм в мире. Ты чувствуешь себя мурашкой, когда ходишь внутри. Он очень большой. Пришло время узнать, как дела у современной Атлантиды. До Венеции мы добирались на катере. Как видите, Венеция не утонула. Ну и слава богу. Хотя неделю назад уровень воды поднялся до рекордного уровня. И люди ходили по пояс в воде. Но если что, я готов. Если вы устали ходить на своих двух и вода под ногами вас пугает, не беда, покатайтесь на катере. Вот таком. У Рима есть Колизей, у Флоренции Понтевеко, а у Венеции Гранд Канал. По нему мы сейчас и отправились кататься на катере. У нас есть видео и про эту экскурсию. Не забывайте подписаться на наш канал. Нам очень приятно видеть новых подписчиков. Венеция – это что-то уникальное. Нет прототипа у этого города. Она неповторима. Когда видишь все вокруг, испытываешь эмоции, которые раньше не испытывал. Чем не аргумент, чтобы приехать в Венецию? Покупаем сувениры и говорим чао, Венеция. По возвращению мы приехали снова в Будапешт и пошли на экскурсию по рыбацкому бастиону и будайской крепости. И тут у нас есть отдельный ролик. Кликайте и смотрите. Вот и заканчивается наш тур. Мы побывали в ярких городах, покушали местную кухню, купили сувениры. Если все подытожить, Италия это интересно. Подписываемся на наш канал, пишем комментарии, ставим лайки. И самое главное, путешествуйте вместе с Аккордом.